Контрагент міг лише після проходження процедури оцінки та набуття затвердженого статусу постачальника. Разом з тим, наказом інстратегпрому Енергоатом обговорюється механізм тиску на контрагентів, завдяки чому створювалося передумова для отримання від них неправомірної вигади. Вчора прийшов, лучше нам, что, это. что ну мы же просто снесем сертификат и все. И снесем технические Ну давай тогда я потом перейду скажу, и все все свои, а свои взаимоотношения. Просто, просто скажи ему, смотри, будет пиздец, -пиздец. Все, все линейки компании, и вы просто закончите Потому там же, где... Он все остальные. В черном списке будете хотите рассказывать, мы скоро вернемся. это скоро длится уже 5 лет, но за 5, -5 лет до того, как вы вернетесь, мы вам вынесем все тех условия, поскосуемся сейчас, вы одну да, просто еще. Все Да, если с

— Викладовує, приймай зараз, скажи, все скажи зараз. — Давай, прийди, прийди. — А як хочеш, зуби? — Викладовує, давай. Директор з фінансів енергоатому та радник міністра знали, що з компанії неможливо стягнути кошти за судовим рішенням, що також створювало додаткові умови для вимагання неправомірної вигоди за вже поставлену продукцію. — Але можна виконувати рішення, можна не виконувати рішення. Нас купи стягнути не можуть. Ой, ми скупові не можемо стягнути, а нас не зможуть. У нас, теорія, нас і... Нагадаємо, що тенер, виконавчий директор енергоатому з безпеки, мав широкі повноваження щодо зупинення виплат подіючим контрактам та укладання нових. Ну, в этом и вопрос, потому что он мне сегодня говорит, что будет, ну, мы договорились за надо заплатить. Я говорю, да, мы заплатим. Так а мы не платим? Я говорю, ну, потому что поехал туда наш сотрудник, он приехал, говорит, Кто мы будем платить? А, я говорю, да. Ну, я вот съездил, не договорились. Отже, тенор Мав можливість приймати рішення щодо оплати товарно матеріальних цінностей навіть всупереч вказівкам керівника енергатому тільки після попередніх домовленостей. Зазвичай ці домовленості мали фінансовий характер. Попри так я вам розчитаю. Чотирь. Чотирь. Ну, давайте. після тут розпілкувати. Okay. Porque... отчетностью всегда беда. беда. Да. Ваши эти долбоебы продолжают 220-й оттягивать у Олега да. на себя. Ну, он ну, они же... уже ему объяснили, тут уже каялся, блядь, и просил разница, и все... разница только в том, что он, когда он звонит, он говорит, это 220, это Петро. Все. що Частину неправомірної вигоди мали збирати керівники атомних електростанцій та передавати тенеру, що було умовою виділення коштів на поточні витрати АЕС. Під час зустрічі в доволі законспірованих місцях тенер передавав кошти і за іншими контрактами. Еще так, Так, э, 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 пожарники. Это э, Там по э, э, сдаче 21.620 евро. На 20. Я забрав, то есть тут залучення 10%. СЦЗ там було 30%. <.plex> на сейчас там 7. 20 я віддав в этот мозика. Справку не завтра привезет. Тенор передає частину неправомірної вигоди, отриманої від контрагента Енергоатому якому за декілька днів до цього заплатили 16 мільйонів гривень за контрактом, укладеним ще в 2019 році. О, а, ну, старе, старе. тоді ми його на три Сейчас я подойду, я его, чтобы он в цифре, но ну, где там писал, где-то просто активно, чтобы он Міпрошій виконавний фейс. Тенор та Рокет обговорять залучення до злочинної діяльності інших посадових осіб енергатом. Для меня ситуация двояка, Втянуться с ним вот в это, хотя у нас прецеденты были разовы. Mm -hmm. Ну, когда началась война, и тут уже русские стояли под Киевом, блядь, пришли там одни черти и говорят, блядь, там у нас висит... нормально. Это, ну, тогда Олег не разговаривал, но завозил он. Я думал, ну, что просто по коммерческие вещи он обсуждает и, и, нормально. Внимание, вопрос. Он может взять какую-то там историю, чтобы он не обижался. Но он... У этого есть и обратная сторона. Во-первых, если ты начинаешь кормить медведя, медведь будет всегда голодный, он mm -hmm. всех, каждый день будет к тебе приходить. А второе, ну скажем, вот это сближение, оно чревато в части. Э... Да, давайте не будем сами вами вести, ну, я появился. Как-то разрулиться. Да, разрулим, мы можем разрулить исходя из того же. Средневного процента 8 было, правильно, где-то с, его, с того, что он давал. Да. он, да, он давал. ну, история там 15. И со всеми, с кем мы общаемся, но у всех одинаково, но у всех 15. Мы это и Олег, кто шел с тобой пробежаться, уже люди и все. Ну, его, значит, что тебя оставишь да. его оттуда после Олега, но он сам это оставит. Олег. Ну, Почему? Я то есть, да скажу, Сам, чтобы он сходил, пусть он договорится, что там с этой историей, что он все под себя переформатировал и сколько там, два-три потери, что все. то есть они разбирали 15, 8 он отдавал то есть у них оставалось 7 пополам, но на коллектив, наверное, 100% один-два он оставлял и... Если не подал по два, по три, оттуда Ну, как-то так, и думаю, да? Ну, тогда я левую говорю, чтобы он аккуратно стоял по 3% процента да? ну, договариваться. Да не, не надо, по факту. Когда Тогда будет. Окей. Я предлагаю по финансовому салон... салон... Это

пиарщики еще на языке, на 19, там без долларов 20 тысяч получается. Без долларов. Вот, так и будет все. Вам я могу сказать, что мы на пороге ну, грандиозных перемен. Кому еще я могу сказать? Ну, все же начнут бежать, искать э, бюджеты, запасные и, как варианты, начнутся, и, и, и начнется этот пиздеж. Скажи, поставщики, все, все и так понимают, что вот-вот что-то будет происходить, потому что у нас идут нарастающие. Я думаю, если со станции видимо я Ск не могу, что получил. сказать, выиграл. что я их не понимаю, я прекрасно понимаю, где-то внутри, потому что когда мы их пришли, та команда. Угу.

То есть у нас, получается, кроме ошибки эта история. У нас есть тут Киев, у нас есть стройка, есть, есть завод, вот этот, который для Петровке нужно уже могли У нас отдельно большой кусок, который нам надо закрыть. История с конечно, встречусь или в пятницу, или в понедельник, потому что у ну, него есть ряд компаний заканчивает э, двушки по насосу сазистского договора? Ну давайте тогда э, связи э, ну, есть, есть и... у нас еще <просы> У нас есть э, польская компания, э, которая принадлежит э, вот этим ребятам э, половину, в которой я не, не беру. Я их воспитываю, ну, я их воспитываю. Угу. Плюс тобто у нас є волосеред давайте може, Ну, Тут ми в принципі все зібрали. Просто сталося ну, закрити еще на суспільство. Лише одна з компаній, яка у 2024 році постачала енергоатому матеріальної цінності на суму всього 12 мільйонів гривень. Після потрапляння під контроль злочинної організації отримала на 2025 рік контракти вже на 435 мільйонів гривень. Детективами в межах кримінального провадження розслідуються факти заволодіння коштами енергатому при здійсненні вказаних закупівель. Водночас, членами злочинної організації, питання захисту енергетичних об'єктів розглядалося як звичайне джерело наживи.

конечно, начинают работать, и мы можем, в принципе, ну это приехал, он тут насчитал проекта, там АТ-2 на 2 миллиарда, АТ-330 еще на 2 миллиарда, это он то, что он собрался, там еще и я понимаю, что он искать, как хорошо, он свои 4 забирает, где у него там кольцо сложилось в последний год, он хорошо. С трех, блядь, с девятью морями это получается. Ну, а надо... хотел уходить, да, ну, уже, уже передумал, что я, меня так мотивировал. что он приезжал, и ему сказал, а нам меня завезли его, Я ему подоспудил, и вот это мало взрослых, потому что он решил, что это за полтора месяца, и у меня есть это То есть правда все будет хорошо. Подождем чуть-чуть, да? Решу, Ну, давайте подождем. Пусть ну, две недели, если дней ничего не решит. Вообще ничего. То есть месяц мы точно нам ничего не решит. Нам да. есть куда наших ребят заводить. Мы попробуем, откатаем. Рокет-тенор Обговорюють майбутній проєкт на 4 мільярди гривень щодо захисту трансформаційних підстанцій АТ-2 та АТ-330. Вони жаліються, що за попередній контракт на суму 3 мільярди гривень вони отримали лише 90 тисяч доларів чи мільйонів гривень встановити виявилось за можливих. Однак, у зв'язку з тим, що середній відкат в них був 10-15% з будівництва захисних споруд на Хмельницькій АЕС. Похмельской. Я не понимаю, кто вот эту бумажку передал. Кто... По Хмельницке поступает. Да. Снизу. Снизу да, со всех сторон не уходят. и хотят строить дальше э, захисницу. А в чем -то? там еще Еще 2,4, да, это не еще строить, дальше продолжать строить зафиксные стороны. И, и это, это и бумажки. Да, да. есть. а нам это не да. Я ну, глобально не могу понять, я, если честно, ну, только то денег опять закупать, э, не надо, ну, ну, надо, наверное, надо закончить. При этом, опять же, ну, они же отдают 0,10, ну, э, да, но желающих за 0,15 эти деньги, ну, достаточно, можно сказать, это действительно, ну, ростик, или, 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 может или,